возможности коммунальных предприятий резко сузились. Практически нам сегодня осталось сделать два дела. Только судиться с нашими должниками, ну и участвовать в тех разборках, которые ведет исполнительная служба путем участия в выездах, их, их выездах по месту жительства должников. Поэтому, конечно, цифры, которые озвучил здесь замначальника местного международной службы, они вроде бы успокаивают, с одной стороны, а с другой стороны, э, ну, по-другому надо рассмотреть, потому что фактически всего лишь 5,6% того, что мы в суде выиграли у наших э, должников, на сегодняшний день э, за, за, за время существования жука, так скажем, за нашего того проекта, которым я работаю востребовано и получено. И, даже больше, сказал, что здесь заслуга исполнительной службы минимальная, поскольку основную часть этого взыскания составляет то, что делает пенсионный фонд. То есть мы фактически взыскиваем в основном с пенсионерами. А те люди, у которых нет реальных счетов в банках, то мы на них и воздействие практически нулевое имеем. То, что мы героическими усилиями за 26 выездов по 217 адресам Изъяли у них, оно не представляет никакой материальной ценности. И ну, если будет продано, то продано будет за копейки. Поэтому, конечно, ну, наряду с тем, что за время, за 17 месяцев, что вот, которые мы сегодня обсуждаем, долг вырос по коммунальным службам на 4 миллиона 700 тысяч, а востребовано 870 тысяч, то эти цифры, конечно, не соизмеримы. Вот. Хотя темпы роста задолженности, они и снизились, но не настолько, чтобы можно было э, говорить о положительном итоге и деятельности наших коммунальных предприятий. Поэтому, если обобщить то, что я тут сказал, то я считаю, что недостаточная работа проводится в экономической службе. Нужны другие меры, кроме выездов, которые холостые, не тратятся деньги и силы. Скажу больше, да, КП ЖУК потратил на рисковую деятельность за, за время существования 38 тысяч гривен. При этом э, мы получили только 670 тысяч гривен э, размещение за эту работу. То есть 5% от этой суммы это уже потрачено. Плюс к этому работа наших юристов э, обходится примерно 140-150 тысяч в год. Кроме этого, то есть фактически... Результативность работы всех вместе взятых по взысканию этой до должности, она минимальна. Хотя работа проделана огромная, и 12 миллионов, которые сегодня в экономической службе, надо учитывать, что там 14 миллионов прошло через суды. Я не услышал в докладе замначальника, что же будет меняться и каким образом мы будем улучшать эту работу. Понятно. Какие вопросы будут Сергея Антоновича? У меня есть вопрос. Сегодня мы рассматривали два решения. Депутаты городского совета голосовали за разрешение взять кредит двум предприятиям, двум коммунальным предприятиям. Я еще раз хочу спросить, и у вас в том числе, Общая сумма задолженности 56 миллионов за коммунальные услуги вами подтверждается или нет? Ну, надо говорить о задолженности 58 миллионов гривен, но из них действующие предприятия, те, которые сегодня еще реально э, взаимодействуют с нашими э, жителями, это задолженность 38 миллионов 670 тысяч. Так. Несколько меньше. 38, 38, 38 миллионов. 38 миллионов 679 тысяч. А основная задолженность это предприятия, которые глазовых уже нет. И они, в общем-то, не остались возле... просто. Не надо, Сергей не... я извиняюсь. 38 миллионов, все услышали. Второй вопрос. На какую сумму по решениям судов Державная обыкновенная служба имеет право взыскать с населения э, деньги за коммунальные услуги. На какую сумму? Ну, на сегодняшний день... Это... Решение судов. Еще вторая цифра от вас, громко и понятно. 11 миллионов 200 тысяч, по моим подсчетам, на сегодняшний день. 11 миллионов 200 тысяч. Сколько взыскано и выканавчивая службы? К этому добавить 870, который озвучил здесь начале, Хотя по нашим подсчетам, на наш расчетный счет поступило 670 тысяч. Что составляет какой процент от общей? 5,6% от э, задолженности, которую мы на, нарастили за последние 11 месяцев. Всем понятно. Вопросы. Прошу. Сергей Анатольевич, у меня вопрос такого Антон, Антон, да? Антон, прошу прощения. Э, вот у нас наверняка есть должники, у которых очень большие задолженности, да, и при этом, скажем так, не прописаны маленькие дети в квартирах. Вот банки квартиры забирают, ну, как бы не очень легко, но забирают, да. А почему у нас в городе таких случаев не слышал, чтобы узловных должников, да, забирали, вот, действительно, серьезное какое-то имущество? Потому что я думаю, что хотя бы, ну, один прецедент у нас как бы должен был быть, да? Ну, квартиру, сказал, байт. о том, что мы в течение апреля, мая Работали этот вопрос, который вы задали, правильный вопрос. Мы выбрали из всей совокупности наших должников на сегодняшний день 8 квартир, в которых не прописаны маленькие дети, квартиры приватизированы. И там есть большая задолженность, больше трех больше, больше лет задолженности. Поэтому экономическая служба обещала нам отработать вариант продажи этих квартир, не выселяя людей. То есть вариант такой рассматривается. Ищется покупатель, поскольку эта квартира уже считается государственной, вернее, выконавшая служба имеет право ее описать и выставить на продажу. Не выселяя этих людей, она имеет возможность ее продать. А уже потом с помощью того, кто купил эту квартиру, заниматься выселением, потому что, в принципе, процесс выселения... Ну, вот этот процесс пошел. Пошел.